Братья мои возлюбленные, будьте тверды, непоколебимы, и всегда преуспевайте в делах Господних, зная, что труд вас не четен пред Господом. 1 Коринфянам 15.58 Взывают праведные, и Господь слышит, и от всех их скобей избавляет ев... Их Близок Господь с сокрушенным сердцем и смиренным духом спасет взыва, много скорбей у праведного, и от всех их избавляет его Господь. 30, псалты 33, 18, 20. Уклоняйся от зла и делай добро, и все мило, и следуй за ним. чистое сердце, ибо ибо они Богу взгляд ищите и дано будет вам ищите и найдете стучите и откроют вам Хочешь? Хоч маєвка, дося, я, царю, Бога, єм'я. Серце чисте створив мені, Боже, і відновив мені Духа Правого, не відкинь мене від лиця свого і не забери від мене Духа Твого Святого. Поверни мені радість, спасіння Твого і духом могутнім підтримай мене. Псалом п'ятдесят, дванадцять, 14. Коня приготовляют на день битвы, а победа только от Господа. Притчи 21-31. Выслухай, Господи, правду мою, почуй благание мое, услышь молитву мою с уст необладунных, и нехай с твоего лица выйдет вырок мой, и нехай твои очи бачат мою правоту. Псалом 16, 1-2. Хоть много в жизни страданий и слез, ты помнишь, что рядом Спаситель Христос. Он любит всегда и поддержит любя. Христос не оставит тебя никогда. Почитается от твоего имя твою. Жазара. Э -э -э Почитается от Твоего, имя Твое, чтобы было хорошо, и чтобы пролились дни Твои на земле, которые Господь, Бог Твой, дарует Тебе. Давайте детки помолятся сейчас. Исход 20.12. Господи, спасибо Тебе за этот день, Господь. Спасибо, что мы живы, Господь, что в церковь наша живет, Господь наполняю все больше и больше людьми, Господь. Спасибо за то, что Ты нам даешь, Господь. Аминь. Господи, благослови моего брата, Господи, чтобы он пришел к нам в церковь, Господи, чтобы он в Тебя поверил, Господи. Аминь. Благослови это служение, пусть оно пойдет нам на пользу, пусть мы не будем летать в мыслях. Благослови наши сердца, Пусть моя церковь будет ставить больше. Благословит это служение. Аминь. Отець Небесний, дякуємо тобі за нашу церкву, за недільну школу засжителів і вихователів, за їх терпіння і любов до нас. Дякуємо на тобі, Боже, що ти піклуєшся про кожну душу, що звертається до тебе. Благословий сьогоднішній день і всіх, хто прийшов на сьогоднішнє служіння. Ми вдячні тобі за все, Боже, і слава твоє святе ім'я. Амінь. Боже мой, чтобы ночью было спокойно, тихо. Аминь. Господи, я прошу Тебя, благослови нас на этот урок, чтобы он пошел хорошо. Благослови учителей, благослови нас, чтобы мы не влетали в мыслях. Господи, пожалуйста, я прошу Тебя, пусть закончится война во имя Иисуса Христа. Пусть бабушка с девушкой придут в церковь, привет Тебя, Господи, пожалуйста. Отец, Сын, Дух Святой. Аминь. Боже, благослови сегодняшнее детское служение, Боже мой. Благослови учителей, которые сегодня будут нас, Боже мой, учить нас, Боже мой, будет нам проявлять свою любовь, терпение, Боже мой. Благослови сегодняшнее служение, Боже мой, во имя Царства и Святого Духа. Аминь.